Мы говорим о причинах возникновения кашля. Он из-за того, что есть скопление слизи в носоглотке, из-за того, что это есть невроз навязчивых движений, при стрессе появляется этот кашель, или это того, что есть проблемы в желудочно-кишечном тракте, рефлюкс. Если кашель не зависит от времени суток, то есть человек кашляет и утром, и днем, и вечером, не зависит от приема пищи, то это проблема в носоглотке. Если кашель появляется с часу до 3, просто ночью человек просыпается, у него спастический кашель, вплоть до рвоты, эта причина находится в желчном пузыре, рефлюксах. Если человек начинает кашлять при стрессовой ситуации, значит нужно успокаивать нервную систему. В некоторых случаях может кашель появляться из защемления в шейном отделе позвоночника, то есть когда ложится, меняет положение тела, начинает кашлять. То есть во всех случаях, прежде чем принимать какие-то меры, пить антибиотики для того, чтобы решить проблему кашля, нужно понять, вообще это воспалительный или какой-то другой.